Это история про одного мальчика и его компьютер, который жил и стал очень злым компьютером. Знаете что? Мне кажется, что мой компьютер начал за мной следить. Я не знаю, что это такое, но у меня такое предчувствие, что он постоянно за мной следит, что он везде за мной. Я не знаю, что это такое. Спасите меня! Сп... А все началось с этого. Давай, грузись, фигня китайская, ты не человек, ты машина, ты понимаешь, грузись нафиг. Я не просто машина, ты поплатишься за это, Дима Дэнсон. На следующий день. Да, играл я такой беззаботный на компьютере, и вдруг опять тут. <music> вы выключайся выключайся вы <глыли> на следующий день да я смотрела такой беззаботный ролики на ютубе. И как вдруг тут... <Слышко> Компьютер злой, его надо уничтожить! Прости меня, не <Слышко> to... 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 Всем донсан, с вами Дима Дэнсон, и вы уже, наверное, посмотрели этот скетч. Uh, я не знаю, почему с чего мне пришла такая идея. Это было все трудно реализовать. А кому интересно, как я это все сделал, uh, смотрите в неудачных кадрах, uh, ссылки в описании. Uh, что я хотел сказать? Эта идея далась мне очень нелегко. Это тяжело все было реализировать. Uh, долгий монтаж, управление компьютером. А если вам понравилось это видео, ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал. А с вами был Дима Дэнсон. Нас нет. Слышь, пацан, не может быть девочка. Если тебе понравилось видео, то поставь лайк. Это палец, который набран вверх. Подпишись на канал. Ну а если что, оставь коммент. А с вами был Дима Дэнсон. Нас нет.